машина, Тойота двигалась по, по правой полосе э, с большой скоростью. И в Джили была машина припаркованная перед поворотом. Э, мой э, рабочий поворачивал, ну, то есть с поворотом с ходил, должен был повернуть, но в итоге его догнала Тойота с и большой скоростью, врезалась. Ну, как он сказал, его подрезали.